Ольга Скрипачева, Санкт-Петербург. Это восхитительно, особенно момент с вот этой шкатулкой. Супер! Особенно концовка. Вот что-то близкое, родное, рассказано очень живописно. Актриса очень заводная и с публикой очень работает живо. Я в восторге. Мне понравилось всем и очень душевно, трогательно. Вокруг планеты, Солнца и Луна. Просто великолепно. Я насмеялась от души. Но эмоции такие подкатывали, прям плакать хотелось. Что я хочу привести сюда подруг и еще. Я хочу посмотреть это еще раз.